Сьогодні у студії українського народного телебачення Олексій Чернишов, кандидат у народні депутати від Національної демократичної партії України у одномандатному окрузі номер 182. пане Олексію, скажіть, як давно і чому ви вирішили займатися політикою? Здравствую. Ну, первый вообще мой политический опыт был у меня еще 18 лет, да, когда я стал депутатом Комсомольского районного совета в городе Херсон. Вот. Ну, на тот момент еще я не был уверен в том, что у меня получится что-то изменить и что-то принести какую-то пользу. Но я пытался, старался, получал опыт. А после этого небольшого опыта депутатства да, в районном совете я ушел в бизнес. Вот. И когда пробыл там определенный промежуток времени, я принял решение, что проблема нашей страны сейчас на сегодняшний момент заключается в том, что бизнес хорошо не поддерживается государством. И государство должно выступать как бы судьей и рефери да, на этом всем рынке для того, чтобы наши предприниматели, наши бизнесмены как бы играли по поравным правилам. Чому ви прийняли рішення балотуватися саме від Національної демократичної партії України? В чому ви бачите її переваги? Ну, В першу чергу, я, перед тим, як прийняти рішення в балотуватися в Верховну Раду, да, у мене було чітке розуміння, що я буду йти по мажоритарному округу. Чому? Тому що це мій родний міст, я його дуже хорошо знаю, і ті проблеми, які я там вижу, я понимаю, що депутат Верховної Ради їх способен вирішити. Вот, поэтому принципиальное было решение идти по мажоритарному округу. Вопрос стал, от кого идти. Вот, когда я проанализировал все программы и все цели всех партий, да, вот, я пришел к выводу, что лучше Национальной демократической партии Украины, но ну, для меня, наверное, выбора не будет. Почему? Потому что данная партия, она э, имеет во главе не лидера, а имеет во главе идею. То есть идею э, развития, развития экономики и идею поднятие предпринимательства и развитие бизнеса. Вот, это то, что является, на мой взгляд, самой основной проблемой нашего государства. Да? То, что на сегодняшний момент не регламентировано и не имеет правильных как бы, условий да, для жизни и развития. То есть наш бизнес он находится, так сказать, в опасности. Да? Почему? Потому что законы, которые должны были выстраивать правильную работу, да, вот, они нацелены на как бы я бы даже так сказал, на уничтожение, ну пусть даже не уничтожение, но на угнетение бизнеса, дабы получать с него какие-то определенные сверхприбыли, которые не идут в бюджет, а идут определенным чиновникам в руки. Вот. Идея самой партии да, непосредственно прийти в парламент и изменить сам подход к политике, сам подход к... а політичними партіями і само розуміння якби ну, как бы, законодавства, да? Тобто і то, для чого там нужны депутати, і то, чим вони должны займатися. От поэтому для меня вот был это самый оптимальный выбор, который я и сделал. Національно-демократична партія України доволі молода. Як ви оцінюєте її шанси на парламентських виборах? у подальшей діяльності. Ну что касается этих выборов, я не уверен, что список пройдет, да, почему? Потому что партия э, очень молодая. Вот, партия не имеет тех ресурсов, которые имеют наши оппоненты, да, и мы не способны донести до всех уголков нашей страны нашу идею. Но мы пошли по пути мажоритарных и какой-то определенной небольшой рекламы. То есть частично мы доносим, да, то есть каждый из депутатов, ну, кандидатов-мажоритарщиков доносит в своем округе свою идею, плюс партия доносит в целом. Я понимаю, что эта работа небольшая, и пройти барьер и завести определенный список наших лидеров партии, но ну, я сомневаюсь, что у нас получится. Поэтому мы идем также и по мажоритарным округам. И здесь шанс у нас высокий. Почему? Потому что здесь голосуют, в частности, за человека, за личность. Вот. И в любом э, округе, где выдвигается кандидат, да, стоит выбор либо голосовать за партию и кандидата, либо голосовать за кандидата отдельно или за партию. Вот. И поэтому я думаю, что все-таки хоть один, хоть два голоса но в этом парламенте мы получим. Что касается дальше, да, но это ну, нужно работать. То є далі місні вибори, далі парламент слідкую Но я думаю, що следующим выборам Верховного Раду ми вже заведемо доволі таки хорошу фракцію, яка зможе сильно влиять на ход в стране. Дякую. Ви йдете на вибори від Херсонської області. Чим характерний саме цей регіон зараз? Адже ми знаємо про складну політичну ситуацію, які настрої там переважають? Ну, честно, как бы да, все считают, что э, Херсонщина находится на границе с Крымом. Да, там есть очень напряженная обстановка, вопросов нет. Но в частности в области, да. Понимаю, что идет определенная борьба, да, но я бы не сказал, что прямо уж все так очень сильно переживают вот по поводу военного положения, да, которое есть. Но это, опять же, отражается на жизнь и жизнедеятельность каждого человека и вообще в целом региона. Но, в общем, сама область у нас аграрна. И несмотря на все сложности и трудности, а, аграрщики как выращивали урожай, так они его продолжают выращивать, собирать. И, в принципе, на этом и строится основная экономика нашего региона. А какими есть предвыборные настроения в Херсонской области? Это самый смешный вопрос. А у нас все мажоритарщики пошли по пути создания определенных батальонов. Проблема в том, что когда стоит задача создать батальон для какой-то помощи, это один вопрос. Но когда создается батальон в виде картинки для рекламы кандидата, но ну, я считаю это немножко кощунство. Почему? Потому что там ребятам плохо, они там действительно воюют. Им там нужна помощь. И когда эта помощь идет просто с экрана телевизора, а реально ее нет, ну, я считаю, что это очень неуважительно по отношению к нашим друзьям и близким. Спасибо. А что бы вам хотелось изменить в вашем регионе в первую чергу? В первую чергу вы знаете, наверное, поменять всех тех лидеров, которые там есть, которые остались на всех ступенях власти, да, как в районных советах, в областных, в городских. Вот поменять людей управленцев, почему? Потому что чтобы мы добились каких-то конкретных изменений, мы в первую очередь должны поменять саму систему. А систему поменять, не меняя людей, у нас не получится. Поэтому нам нужно ввести туда тех людей, которые настроены на развитие нашего региона и на решение всех проблем. Вот Мы на сегодняшний момент открыли в Херсоне определенную горячую линию по сбору вопросов, да? по вопросам, которые связаны с жизнью людей, да? то есть ежедневно. В основном все вопросы идут коммунального характера. У меня вопрос, почему наша, наша администрация не решает эти вопросы, есть, если в бюджете достаточно средств, если есть все необходимые возможности для этого. Но самое смешное, когда мы получили тот результат, что работники из полкома начали ходить и записывать наши же собранные вопросы. Ну, честно, мы были в восторге, хоть наконец-то у нас получилось их оторвать от их мягких кресел и пойти узнать о проблемах региона. Они есть, є, їх много. Ми буквально за дві тижні собрали порядка тысяч тисяч которые які плануємо рішати. Як це швидко буде, не знаю. Ну, думаю, місяця за 4 5 за 6 мы ми доб'ємося якогось определенного позитиву. Всі, позачергові парламентські вибори до Верховної Ради називають найскладнішими за всю історію Незалежної України. Ваше напутнє слово нашим українським виборцям. Ну, в першу чергу хочеться вам сказати, що. Что... несмотря на те сложности с которыми столкнулась наша страна все равно мы идем дальше и мы обязательно дойдем до победы и мы сможем э, толкать по наклонное развитие нашу страну вверх не падать вниз как это происходит последние лет 20 вот поэтому у меня есть уважительная просьба ко всем обязательно прийти на выбор и отдать свой голос и я бы хотел чтобы этот голос был действительно осознанный и выбор который вы сделали вы о нем не будете жалеть. Почему? Потому что а, у нас есть право выбора, а права на ошибку у нас нет. Поэтому все у нас будет отлично. Главное подойти к этому вопросу серьезно. Спасибо. Дякуем вам. Спасибо.